Здравствуйте, сегодня у нас на ремонте продолжается наша Citroёn Xantia 2 1.9 турбодизель. Вот такой двигатель. Он у нас теперь застучал очень сильно. Предположили, что клапан, нет. Предположили, что форсунка застучала, нет. И потом я решил полезть в коленвал. И в коленвале у нас вот такая вот беда. Сейчас свет включу. Такая беда на третьем шатуне. Надеюсь, чтобы было видно. Эх, не видно отсюда, жалко. Вот он ходит внутри. Шатун, видно, как бьется. Что произошло, неизвестно, но там исчезли вкладыши. И эти вкладыши оказались вот стружка от них. И почему-то только на третьем цилиндре. Все остальные в порядке. Что произошло, неизвестно. Специально снимаю видео по поводу коленвала. Убедиться в том, что давление масла поступило. Блин, где-то ключ наш. Вот наш ключ. Где он тут? Оп. Вот она, лампочка давления масла. Загорелась. Свечи потухли. Все, давление масла есть. Все в порядке. Правда, все остальное не горит, потому что ремня навесного нету. Но мотор вот не завелся.